Соль. Лоси ходят вон. Ну, лоси ходят. А соли не было. Закладка соли на зиму. На осень. Закладка осины на осень. А да, вон Нестер осину рубит. Валит. Хорошая осинка, красивая, да? А у меня здесь пропилы есть, Володь. А, разбить его. Так лучше. Они его, чтобы не выкинули. Туда, ага, два куска. Хватит. О. Он что-то вот тут не этого откинул. Чтобы его не придавило. О, смотри-ка. Вот, видишь, у меня пропил. Смотри, Володь. Угу. Вот, вот пропил. Дима, иди сюда. Вот так вот. Вот он пропил-то еще. О, красота. А тут желоб. Дождем не сильно размывает? Размывает, да. Эти вымывает вот быстро. Вот этот вот хороший мишка привозит. Лось чесал рога. Вот. Даже волосок его. Вот он. Вот он. Видно его, наверное. Вот они, лосиные заломы. Угодное место здесь. Старая вырубка зарастает. Сосновым подростом. И вот тут с краю речка. И вот старых заломов тьма. Искал свежий. Вот, пожалуйста. Видно, тут нахожено. Здесь вот. Здесь бычок чесал рога. Сейчас покажу старый залом того года. Вот старые заломы. Старые зачесы. Сосна вывернута. Такие вот дела. Кабани. Вот они. Вот след. Вот, ну, это маленький кабан. Сигалеток. Вот кабаны здесь ходят, жируют по кромке у леса. Здесь вот полосу кукурузы посеяли. Ха. Перемешку с овсом, а горох здесь был. Бобы, вот бобы.
бобы вот. Тоже любит их. О, рябчик поет в лесу. Слышу. Красавец какой. Ах, вкусный, душистый рыжик. Кабаны овес травят. Все исхожено.